будущей кухне стены, пол и потолок обшиваем рейкой, делаем каркасы. В том числе и каркас камина. Кухню в итальянском стиле трудно представить без камина. Широкий очаг нашего электрокамина и эффект живого пламени создадут в столовой особую атмосферу комфорта. Эффект живого пламени – это результат испарения воды под действием ультразвука. Пар подсвечивается, и кажется, что в камине горит настоящий огонь. В доме наших героев была обыкновенная дачная кухня с привычной вагонкой. Вагонка и довела хозяев до споров. Какой должна быть новая кухня? Наше решение – эргономичная кухня-столовая в итальянском стиле. Часть стен мы заштукатурили, часть отделали искусственным камнем и кожей. На полу и потолке массивная доска из древесины дуба. Появились и декоративные балки. Цветом и геометрией мы разделили пространство на две части. Новый гарнитур, полный комплект современной техники и хорошо освещенная рабочая поверхность – это кухня. В столовой мягкий диван, стол и, конечно, камин. А настроение всему интерьеру задал текстиль. Классический дух Италии отражен во фруктовых мотивах. Вы помните? Тусклая вагонка, выцветшая мебель, низкий потолок. Этого наши герои никогда больше не увидят. Воспоминания о старой кухне останутся за этой дверью. Совсем другое дело. Что ждет наших героев за новой дверью, узнаем прямо сейчас. Заходите. Добро пожаловать. Ого! Ого! Фантастика! Да. У меня не хватает слов даже описать такую красоту, как вот красиво сверху. Как уютно. Это даже не, как будто не у нас дома, как будто бы в кино попал. Интересно, я смотрю, камин здесь даже, да? Ой, камин! Камин на радиоуправлении. Камин! Какая красота!